Они сражались безответно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет: «Прикрой меня, прикрою, Коля!» И вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война, и русское родное поле приносит ветром